можно забыть все. Как можно поставить крест? Как в памяти не растерять? Даже через 75 лет. Нет, нет, нет. Нет, нет, нет. Те бои поросли травой, ковылем унесло. Вечно той войной жить с этой памятью всем, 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 всем. Священная война. Гордо стоит наша Москва. За мир, за жизнь, за тебя и меня. Как можно стрелять в упор? Как сложно терять отцов? Духом не пасть потом, когда догорит твой дом. Но ты еще не сломлен. Пусть все это было не зря. Только мирно встает заря. Все-таки здорово жить, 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 жить. Жить, жить, жить.
многим тогда всего 18. Их выпускной закружил белым танцем. Утро, война, время прощаться. Ждет эшелон сортировочных станций. Брест, Севастополь в пожаре, Киев. Все для победы, девиз отныне. Врага разобьем, победа за нами. Все как молитву шептали губами. Враг получил отпор под столицей. Смерть хохотала, смотря прямо в лица. Волга горела ни шагу назад. Насмерть стоял герой Сталинград. Тисы затихли, люди устали. Стал Ленинград, городом стали. Тысячи дней блокады жуткой. Четверть буханки хлеба в сутки. С неба падал снаряд холодный. Мурманск выжженный и голодный. Землю родную закрыть с собой. Все для победы ценой любой. Солдаты войны, сыны победы. Миллионы жизни общей потери. За мирное небо спасибо дедам. Ваша заслуга, все что имеем. Этот день – день памяти о тех, кто шел навстречу смерти в боях за Родину, являя миру образец героизма, мужества и любви к Отечеству. Время быстротечно, но оно не властно над подвигом. Сколько бы времени ни прошло, мы всегда будем помнить эту войну. И в сердцах молодого поколения будет благодарность героям Великой Отечественной войны, живым и мертвым, которые освободили мир от фашистской чумы, отстояли право людей быть свободными. Года идут, сменяется поколение. Но неизменной остается благодарность потомков людей, которые принесли мир на нашу землю. Светлая и вечная память героям, павших на полях сражения и которые ушли из жизни после окончания войны.